Следующим нашим выступающим будет Ира Полубояринова, которая любит и толстый войлок, и тонкий войлок, и вообще любой. А еще любит экспериментировать, совмещать войлок и итальянскую кухню. Вы так можете? Да, всегда. На флейте сыграть. В котлетах кардаччо с ветчиной. Итак, Ира, расскажи, пожалуйста, про девайсы, которые используешь ты. А мы внимательно послушаем. Хорошо. Все знатные, бывалые валяльщики уже собрались. Ничего нового я не открою, постараюсь покороче, как бы, и вот только по своей теме. В основном я тапник, хотя валять могу много чего. Ну, сейчас вот Света про тонкий у нас рассказывала, я про плотный, про тапки. А потом, чего я там, Марина еще, Храпова, которая тоже тапник, она потом тоже расскажет, может, мы где-то пересечемся, но я основные моменты. Разбиваю выступление. Раскладка, притирка, увалка. Раскладка. Я работаю в качестве коврика на столе, стелю что-нибудь не скользкое, либо это икеевская пупырка, либо это, знаете, в душе такие коврики, они метражом продаются, ребристые, он хорошо так не скользит, но вот сейчас несколько дней он у меня уже мокрый в работе, честно скажу, завонял этими тряпками вот половыми. Вот мне это не понравилось. Надо новый покупать, либо чем дезинфицировать. Коврик вот этот резиновый, вот сейчас повесила сушить, он когда долго мокрый, он начинает пахнуть. И еще в качестве подложки под уваливание очень хорошо использовать коврики для автомобилей. Эти резиновые, вот зимние коврики с бортами, рифленая поверхность, прекрасно к столу присасывается, из него ничего не течет. В общем, у кого есть, то тоже можно использовать в качестве скатерти. Раскладываю на битой пупырке. Вот мы со Светой поменяемся. Мне нужна битая пупырка, потому что пупыри, то есть она сохраняет ребристость, с нее не течет, она не скользит, но в то же время не гасит там шлифмашину. Но у меня не вот такие раскладки, у меня же маленькие. Там. Все. В качестве шаблона подложка под ламинат 5. И здесь 3. Я люблю потолще что-нибудь, но не очень люблю, когда уж очень что-то сильно, вот это тоже ничего вроде. Но вот совсем толстый или линолеум, это уже не очень удобно. Сетка, любимая капроновая, вот небольшого формата, именно капроновая сетка, либо эти икеевские, в Икее продаются всякие мешочки для деликатной стирки, тоже очень хорошая сетка, потому что вот, мне кажется, вот это мягковато, а как Света уже сказала, фатин и москитка жесткие, они приваливаются к шерсти и руки портят. С чем валять? Мыло, да с чем угодно, в общем-то. Я валяю с чем угодно, но в последнее время, когда большие объемы, то в том же Ашане жидкое мыло, 5 литров, 200 рублей или дешевле. Основные критерии: меньше запаха, меньше цвета. А так можно с чем угодно валять. Но я люблю валять все-таки с жидким мылом, а не с кусковым. Хотя кусковым на конечном этапе неплохо доваливать. Но совмещать в одном изделии и то, и другое мыло нельзя, они взаимно друг друга уничтожают. То есть либо то, либо другое, как вам удобно. Перчатки. Перчатки являются частью как бы технологии. Либо вот эти, которые называются виниловые, но они продаются в аптеке, но нужно обязательно уточнять винил. То есть мне подходит все, кроме латекса. Кроме латекса, винил, нитрил, полиэтилен. Как бы нитрил и винил продаются в аптеках, в парикмахерских магазинах, сейчас даже в хозяйственных отделах супермаркета, просто читать название. Нитрил – это который синенький, зелененький, знаете, цветные такие, бывают медицинские, но они с одной стороны шершавые, а с другой стороны гладкие, их желательно выворачивать. То есть мне нужно, чтобы скользило. Вот если Света не трет войлок, то мы как бы притираем, и если мы трем плотный войлок голыми руками, то мы, во-первых, махрим войлок, во-вторых, мы стираем руки страшно, вот просто ужасно руки трутся. Так что перчатки, и когда ко мне приходят люди и говорят: я не могу работать в перчатках, как это так? Я говорю: извините, это
часть технологии. Я не позволю работать без перчаток. Вот дома как хотите, а здесь вот так. Либо полиэтиленовые перчатки скользят по войлоку лучше всего, великолепно, но путаются на руках, но зато я их покупаю много, вот повалял, снял, в помойку кинул, потом следующий. То есть не нужно вот с этим... Мужей затачить на бензозаправке, они бесплатно прям пачкают. У меня мужа нету. Самые дерьмовые перчатки на бензозаправке. Вы знаете, что было, как коротенечко в той же знаменитой Италии? В супермаркете висят перчатки вот для овощей набирать, вот такой вот формы, нитриловые перчатки. Я постеснялась, конечно, стырить-то. Ну так себе думаю, ну не попру ж я из Италии стыренные перчатки. Ну это как-то не камильфо. Так. Мне очень нравится, что мы говорим это на камеру. Увлеклась? Извините. Ну, солидно все. Так, значит, разложили, намочили, притерли, поваляли на шаблоне. Тут нам нужно притереть поверхность. Я очень... чем поливать? Вот еще. Либо груша, либо вот такая вот вещь. Сейчас что-то ее нигде нет в продаже. 50 рублей стоит. На рынке есть? Мне на выставке за 50 продали. На любую бутылку накручивается душек. На бутылку от Ферри я большую накручиваю и, значит, поливаю. Но, в принципе, вы знаете, обычный пластиковый стаканчик, вот так вот полить, ну, ничем не хуже, в общем-то. Кому что удобно. Из пульверизаторов долго, слишком и не актуально. Когда притираем в перчатках, я очень много пользуюсь вот такими пластмассовыми массажерами. Сейчас они продаются в фикс-прайсе, стоят, сколько там, 42 рубля, сколько там сейчас? 45 теперь, инфляция. Единственное, покупать надо сразу несколько штук, они очень быстро ломаются, вот сбегает ось. Деревянные массажеры нам не подходят, потому что у них очень быстро расклинивает ось, вот эту, они перестают вращаться. Что массажер делает? Он, во-первых, взбадривает войлок пальчиками своими, и потом я им выгоняю оттуда воздух и пену лишнюю, как бы вот, спрессовываю, там помяли, и потом массажером все выгоняем. Очень вещь полезная. Потом мы что делаем? Режем. Тут, ножницы не могла, я же ножницы не показать. Значит, резать для плотного войлока ножницы должны быть острые, с острыми концами, и рабочая поверхность вся полностью. Вот эти ножницы обувные, они, правда, быстро ржавеют, но от этого, китайцы делают их, стоят они копейки, там 250 рублей, по-моему, а то и дешевле. Изначально это рыбные ножницы. Неважно, в общем, хорошие ножницы. Вот. Вы знаете, я покупала в Спиранзе, это специальный магазин для обувщиков, spiranze.ru. Ты знаешь, мне нормально, маслом они сильно воняют поначалу, но неважно. А в последнее время вот эти вот ножнички замечательные, они, конечно, дорогие, но относительно. Это, по-моему, как она называется? Каи. Прекрасные ножницы, они режут все, от тончайшего шелка до плотного войлока. Вот я в последнее время вырезы в тапках ими делаю, и тонкий шелк режу. Великолепный инструмент, главное не уронить и никому в руки не дать. Каи. Они есть 3 размеров. Вот это вот средние. У меня есть еще маленькие. Ирочка, напиши на доске. И есть тонкие. Они есть в шкатулочке? Есть с тонкими лезвиями, по-моему, маленькие. И вот эти вот очень удобный размер и великолепный инструмент. Притерли, сняли с шаблона, начинаем валять. Тут главное приложить максимум усилий. Рубель наше все. Здесь у меня прям увидела, глаза разбежались. Вот это богатство, вот это надо обязательно купить. Вот это вот вообще гранд-девайс. Вы посмотрите, это даже валять не нужно. Стоишь рядом и улыбаешься. Я тебе отдам, я просто восхитилась. Я таким еще не пробовала. Я принесла свой, вот мой инструмент, заслуженный. Он у меня работает уже 6 лет. Ему уже больше 100 лет. Его привезли из какой-то дальней вологодской деревни, нашли в сарае.
заслуженный девайс такой, очень его люблю нежно. Помогает в работе. Как мы им работаем, просто вот чисто показать. А вот раскатка есть. То есть мы закатываем изделие в рулон. Я работаю в полотенце, я катаю в полотенце в махровом. И вот такими движениями мы прокатываем изделие. Очень хорошо. 20 вот таких заменяют 40 вот таких. Очень хорошо. Очень много пользуюсь раскатками. Они должны быть... В Ване есть в продаже в шкатулочке. Вот они есть разных размеров, потому что... А где моя самая любимая? Это завалили мою красотку. Вот. Они, когда на начальном этапе как бы нужна большая раскатка, потом изделие уменьшается поменьше, поменьше. Вот это вот мне очень нравится. Здесь что хорошо, то, что у нее пяточка для пяток хорошо, да, и это для мыса, потому что вот такая тупая раскатка в мыс уже не войдет. А, соответственно, мы, когда катаем, ну, я покажу на такой, раскатка вставляется внутрь и выкатывается изделие. Ею также можно выравнивать и можно выправлять пятку, да, видим? То есть вещь очень удобная. И потом, что у нас? Колодки. Все, что я забыла, Марина расскажет сейчас. Колодки. Колодки в основном лучше, конечно, тяжелые пластиковые, желательно, конечно, размерный ряд, ну, либо те популярные, которые вам нужны. Я на колодках не валяю, я только ставлю на них уже в конце, когда обувь нужного размера. Но здесь тапок вот этот, который мне под руку попался, такой экспериментальный, я просто его взяла как пример. Когда ставится на колодку, его... нужно, соответственно, вот толкушки, колотушки, наше все в том же Ашане, очень полезный инструмент разных форм, помогают. И вот этот инструмент возлюбила страшно, это мой утюжок. Вот он очень удобно, то, что у него здесь гладко, а это шершавый, даже когда руки мыльные, то они не скользят. И этим утюжком я сильно намыливаю тапок уже кусковым мылом в конце, и выравниваю всю поверхность. Прекрасно работает, вообще чудесно. Также и изнутри. Потом выполаскивается, ставится на колодку, и опять же уже даже посуху этим утюгом, потому что плотный войлок голыми руками тереть нельзя, повторяю, потому что вы сделаете его пушистым и лохматым. Но в конце можно побрить, если надо. То есть лезвие, ну или опалить, и все получится. Спасибо большое. Скажи, Ирочка, спасибо. Спасибо тебе за твои секреты по девайсам. Сейчас у нас секретами поделится Марина. Марина Храпова, выходи. Выходи. Здравствуйте. Марина Храпова. Тут попросили, да, про ложку. Сказали про ложку с медом. Это, знаете, когда какие-нибудь узкие Вот моменты, кармашек. вот у меня есть несколько тапок моделей с длинным мысом, с высоким. Когда нужно пролезть куда-то, вот его туда и Типа очень перчинки удобно, у тебя моделька да. такая. И вот еще, кстати, сейчас спрашивают эти мысы. У вас что, колодка вот с таким мысом? Нет, у меня есть пузырек от Рексона. То есть вот туда... Ой, извините, я тут замылю. Но имейте в виду, что смотрите вокруг себя дома, много есть полезного, что можно... Марина, расскажи, пожалуйста, какими девайсами пользуешься ты в своих работах? Расскажу. Марина Храпова. Расскажу. Ну, я, наверное, оригинальностью не отличусь. В основном они такие же, как, вот, допустим, у Ирины были, у предыдущих ораторов и будущих ораторов. Что я хочу сказать, что на первом этапе я, конечно, и очень люблю использовать... Когда я выкатываю на первом этапе зыбкий войлок, я использую вот эту вот вещь, а она продается в магазинах для, ну, в общем, для бассейнов, для плавания. Да, очень удобная вещица оказалась. Мне почему-то очень нравится на ней работать, она не проваливается внутрь.
Палку дома вот эту еще и хранить-то не очень как-то удобно, да, то есть и так вся квартира занята валяльными вещами, так еще и... Короче, вот эту использую вещицу, она мне нравится. На начальном этапе, когда я формирую войлок, я использую вот эту обыкновенную мыльницу. Войлок зыбкий на начальном этапе, и сдвигать слои не очень удобно. Но когда, вот, допустим, я после выреза тапочка одеваю его на колодок, вот в этом моменте, в самом начальном, никогда вот уже сформированный высох, я работаю вот этой мыльницей. По окончании применяю вот эту. Очень удобно. Ну, то есть вот девчонки говорили, этот камешек, мне вот такой достался. Очень удобно, очень приятно, действительно поверхность выглаживается, все красивенько получается. Какую использую подложку? Люблю пятерку, честно говорю, очень люблю с ней работать. Мне нравится, когда, во-первых, формируемая вещь, она какая-то заметная сразу становится на этой подложке, ничего никуда не съезжает с нее. Был такой случай, мне однажды муж привез, я попросила его купить на строительном рынке, вот что-то подобие вот этого. Он мне привез то ли 8, то ли 10. Представьте себе, длительный период раскладки. Я начинаю в рулон закатывать мое изделие, и вдруг эта вещь у меня выскакивает из рулона. Слез был немерено, муж получил. Ну, немножечко мы с ним повеселились. Неправильно, как он сказал, указала то, что надо купить. Более конкретно надо было изъявить свои мысли. Что еще могу сказать? Что... Да, мыло я использую тоже, очень долго экспериментировала, пришла к самому простому, самому дешевому, Агафья. Вот сейчас я его использую, тоже жидкое мыло. С Фейри не работаю, был такой случай, однажды на мастер-классе у девушки было очень плохо, следом за ней я выскочила, не могли понять причину, оказалось Фейри. Как только мы устранили, сразу все нормально, все нормализовалось. На начальном этапе я тоже люблю использовать, когда раскладка у меня кардачоса, вот эту вот леечку. Если тонкий войлок валяю, конечно, использую вот эту леечку. Тоже очень люблю. То есть я и толстый, и тонкий пытаюсь иногда эксперимент проводить с войлоком. Что еще могу сказать? Когда я уже свое изделие усадила на колодку, применяю вот такую киянку. Чем она хороша? Во-первых, вот я ее подобрала по своей руке, она очень такая для меня оказалась удобная, энергоемкая, что ли, в моей руке. И обстукивать очень удобно, ничего не выскальзывает. Далее, значит, я использую тоже, это была скалка, свекр мне ее обрезал, под мою руку сделал. Это для того, чтобы погладить на поверхности колодочки, придать ей уже такую гладенькую формочку, то есть вот такую вещицу тоже использую. Не всегда использую массажер, не всегда, но большей частью использую вот эту вот раскатку, когда раскатываю войлок внутри. То есть это вот опять-таки на первоначальных этапах, Ира уже показывала, как с ним работать, то есть выравниваю вот эти боковые части, мысок, пятку и изнанку. Что могу еще добавить, наверное, от себя? А я не знаю, что могу добавить. Ну, ножницы те же. Да, перчатки приспособилась вот к этим пластиковым. Нам действительно необходимо скольжение, особенно когда мы работаем с кардачосом. С латексами пробовала, получался такой, в общем-то, неприятный момент. То есть приходилось потом перчатку выворачивать на изнаночную сторону. То есть скольжение вот в них я не наблюдала. То есть нам как раз-таки вот обратный эффект нужен. По поводу того, какие колодки я применяю. Бывает, задают вопросы на мастер-классах, какой лучше купить размер под изделие, которое планируется. Я обычно покупаю усредненный размер. Допустим, я хочу получить 37-й, там 35-й, значит, я куплю 36-й размер колодки. То есть можно получить и больше, и меньше. Высушили без колодки, меньше размер усадка происходит. Хотите, чтобы получилось по размеру колодки, значит, оставьте на колодке сушиться. Вибромашинку не использую. Вот мое, наверное, отличие. Ну, просто-напросто вы на размере нужном колодки оставляете. Либо растягивается чуть-чуть, либо чуть-чуть добавляется. То есть если вам надо получить чуть-чуть больше, чем... Ну, как правило, размер колодки друг от друга на 5 мм отличается. Это вот эти 5 мм ловить. Лучше свалить больше размер. Если вот заказы бывают, лучше свалить больше размер, нежели меньше, чтобы человек натягивал. Но я стараюсь, если больше размера не надо получить, просто потянуть мысочную часть.
Ну вот у меня так получается, не знаю. Вот такой человек загадочный. Вибромашинка не валяет, только в редких случаях ею пользуюсь, когда, допустим, декор необходимо прибавлять. Вот он чего-то как-то не ложится, тогда могу использовать. А так просто недолго, не вру, недолго притираю. И, кстати, мне этот момент гораздо больше нравится, чем работать с машинкой. Почему отказалась? Начала болеть рука. То есть вот эти вот волны, вибрации стали отдавать в плечевой сустав, и я поняла, что я не могу с ней работать. Потом подумала, а почему вообще ее не бросить и не забыть про нее? Забыла и бросила. Так что пробуйте, может быть, действительно это ваши тоже какие-то шаги, которые вы для себя откроете. Скажите, пожалуйста, а вот пенопластом колодкам, Как вы относитесь к пенопластовым Я поняла, колодкам? на них, как правило, сушат, на конечном, либо в машинку бросают и в машинке доводят до ума ваше изделие. Не очень, не очень. Мне как-то вот, мне не прижилось. Во-первых, я с машинкой очень редко пользуюсь. И, честно говоря, мне вот сам эффект сжатого войлока из машинки, когда достаешь, не очень нравится. Несмотря на то, что на колодку на эту можно одеть, все равно что-то не то, не то. Лучше здесь руками доработать. Я вижу сам результат, я вижу сам этап работы. Мне так... Вот. Поэтому... Все, вопросов нет пока? Это вот у нас Татьяна еще расскажет. Да, сейчас у нас, Марин, спасибо тебе за выступление. Здоровья. Спасибо, что ты поделилась своими секретами. Спасибо, пожалуйста. Приходите к нам еще.